В Абхазии самый разгар сбора мандаринов. И хотя агрономы говорят, что этот год не самый урожайный, мы можем своими глазами наблюдать за тем, как деревья буквально ломятся от количества плодов, которые можно видеть на дереве. Абхазские мандарины отличает тонкая кожица, налитый соком плод и полное отсутствие косточек. Этим и ценны абхазские мандарины. Но, естественно, еще тем, что они очень сладкие и очень полезные. Сбором мандаринов на плантациях сельхозпредприятия «София» занимаются жители Восточной Абхазии. Каждое утро они организованными группами приезжают на собственном транспорте, а затем отправляются домой, в основном в верхнюю часть Гальского района. Мы сами ездим, на нашей машине. И за бензин там они платят. За бензин деньги дают на машину. Водителям же тоже надо. Вот и собираемся и ездим. Большой компании, да, получается? Да. Большой, очень большой компания, да. И так примерно в течение месяца они работают здесь, получая зарплату за каждый собранный ящик. За сбор вот такого ящика каждый получает по 120 рублей. В среднем один человек может за день наполнить 25-30 таких ящиков, но самые ловкие сборщики собирают и до 45 ящиков в сутки. Все, кто работает здесь сейчас, не впервые собирают мандарины на плантации совхоза «София». По их словам, в прошлом году мандарины были крупнее. В прошлом году были, в общем, вот такие. Вот здесь мы собирали, когда на том месте сейчас находимся. Ну, в прошлом году были, все там так большие были, сейчас мелкие. По словам агронома Софии, мандарины дают богатый урожай раз в 2 года. То есть, если в этом году было много качественных плодов, то на следующий год деревья с большой долей вероятности будут отдыхать. Есть места, участки, где вообще практически мандаринов нет, урожая вообще нету. А есть места, где полностью, вот, знаете, ветки, сами деревья обильно урожаем усыпаны. Как говорится, не попадается так, что везде есть подряд, где-то нету. Из-за этого считается неурожайный год. А когда урожайный год, как говорится, сплошной, везде на всех деревьях полностью усыпано урожаем. Кроме того, на качестве урожая сказывается и возраст растений. Всем этим деревьям по 50-70 лет, и они не обновляются. Для посадки саженцев нужны деньги, рабочие руки и хороший уход за молодыми деревцами. Был один момент, мы когда обновляли, но все это упирается в финансовые затраты, нашими силами мы не можем все это, весь совхоз обновлять. Только купить обходится около 300 рублей, но первые 5 лет надо такой уход делать, как за ребенком смотреть, и это большие траты. И также проблема с рабочей силой, а людей очень мало, которые хотят работать, так скажем, в поле. Что касается сельхозвредителей, то с ними проблема решена регулярной обработкой плантаций пестицидами. Каждый год появляется очень много вредителей, но мы, начиная с апреля месяца, проводим 3-4 основных опрыскивания против всех вредителей, также включая мраморного клопа. И вот в этом году у нас было 4 основных опрыскивания, 5-е было дополнительно против мраморного клопа, когда это в октябре пошла волна, она когда на зимовку пошла. Мы опять же обработали агрохимией, все опрыскивали всю территорию нашего совхоза. Вот если мы опрыскивали сейчас хотя бы до сбора дней 20-25, мы промежуток даем, что вся токсичность, все эти, как говорится, плохие вещества, все испарились, дожди будут, все, как говорится, вымывается и ничем не мешает. Несмотря на то, что абхазские мандарины обрабатывают химией, их можно назвать экологически чистыми. Собирают их после того, как химические составы испаряются, а затем уже ничем больше плоды не обрабатываются. Поэтому и срок хранения у них небольшой. За это и любят абхазский мандарин далеко за пределами республики. Экспорт цитрусовых в этом году превышает объемы прошлого года. Только из Гулрыбшского района планируется вывести до 15 тысяч тонн мандарина. Марьяна Котова, Владимир Капуза, Абаза ТВ.